Всем привет, с вами Сакура. У меня сел голос, но это не помешает мне записать сегодняшний обзор на кейкапы от Геля. Ссылочку на Гелю я оставлю в описании под видео, а на остальные соцсети можете найти у меня в ТГ. Вот в такой классной, красивой упаковке все приехало. Кейкап были сделаны на 3D принтере, раскрашены, ручная работа. Я выбрала кейкапы с Power и лапкой, довольно канонично. Все очень качественно, красиво. Единственный вопрос у меня был к хрупкости материала, потому что все-таки сделано на 3D принтере, и да, немного хрупкие все-таки кейкапы, так что с ними желательно обращаться понежнее. В остальном вообще никаких вопросов, кроме того, как она узнала, что я люблю пить колу, и положила мне кока-коловый чупа-чупс. Ну, скорее всего, это просто совпадение, но все же приятный бонус. И если говорить про сами кейкапы и их покраску, то все очень красиво, качественно, идеально подходит под мой сетап. Плюс у геля еще есть кейкапы по другим фандомам, таким как Ведьмак, Дота, в целом со зверюшками есть. Так что, думаю, любой человек найдет себе что-то. А с вами была Сакура. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь и пока-пока.